Всем привет! Этот кусочек такой небольшой заголовок ко всему остальному видео, собственно, чтобы объяснить, что вообще происходит. За мной стоит чемоданчик, и сегодня я буду его собирать. А завтра у меня самолет в Санкт-Петербург. Поеду на фестиваль. Я еще и, как назло, приболела немного. А у меня завтра очень трудный день вдобавок. Данное видео будет состоять из 4 дней. На часах уже 11 часов вечера, а я до сих пор не знаю, что брать с собой. Мне еще нужно подготовить все вещи перед тем, как складывать чемодан. Сегодня мы не спим. Сегодня мы собираемся. Лень меня погубила. Пока что такое заполнение чемодана. Дальше мои вещи я вот разбираю. Немного хлам. Ну, все мы люди. Думаю, я уже продолжу завтра, когда я заберу еще оставшуюся часть вещей, которые мне нужно взять с собой. Тогда уже продолжу. Еще плюс очень сильно устала сегодня. Делала просто миллион дел. Поэтому все. Я иду спать. Еще я, как назло, приболела. У меня выступать, ну, как бы через 2 дня. Еще и фулл кавер. Я уже какой день себя просто лечу на скорую руку. А легче не становится. Но надежду не теряем. Она у меня никогда не умирает. Вообще полотенце иду развешивать. Я как зимой вообще там на востоке жили, она всегда ходила. Там они какие-то фотки делают или что-то, это у меня обычно потом записи фотографии. Поскольку я очень сильно хотела спать, я не объяснила, что вообще произошло до этого. Нужно было с утра съездить в салон, сделать окрашивание, денежку зарабатывать. Сейчас я поеду за вещами для костюма. Времени у меня остается прям впритык. Мне в 4:30 нужно выезжать уже в аэропорт. Мне еще нужно собрать до конца все свои вещи. А сейчас уже как бы час. Дома где-то я буду, может, 2, полтретьего. Сил, удачи. Я успела к себе назначенному времени. К 2 часам. У меня осталось 2 часа на сборы. Вот он, пакетик. Легкий. Сейчас мне это нужно все разобрать и сложить в чемодан. Еще собрать свои вещи. И надо это все успеть за 2 часа. Еще нужно успеть искупаться, накраситься, ну, полностью собраться. Все, давайте отменять фестиваль. Я устала. Большую часть вещей я уже собрала. Осталось сделать себе мейкап, собрать оставшиеся вещи и покушать. И все. И ехать в аэропорт. А сейчас будет такое мое перевоплощение. Чемодан собран. У меня вот такой вот образ просто из рандомных вещей. Все. Через 10 минут выезжать. Да, такая вот готовая. Я очень много времени потратила на то, чтобы просто собрать вещи. И мне до сих пор чувствую, как будто бы я что-то забыла. А я не могу вспомнить, что. Меня это всегда прям максимально тревожит. Почему меня так установили спросила? Потому что мне нравится. Ты так красиво выглядишь. Спасибо.
doing Young Posse Corporation. Все, прошли регистрацию, пили колу, ваниль. Ожидаемся нашего последнего, третьего участника и полетели. Как это выглядит за кадром? Слышь? Эстетик влоги снимает. Как это называется? OCD влог. Как будто разбавленная водой немного. Помахай. Да не колышь. Автоматы новые. Меня забрали, у меня теперь осталось рванье. Привет всем подписчикам. Подписывайтесь на MP3, на Катю. В Телеграме, пожалуйста, вот тут ссылочку. Ссылочку на Аню Пасюк, Инста, вот это. Все будет в шапочке профиля. Обязательно. С номером разландного. Нету. Да. Аня Пасюк. Я, как тебя зовут, Катя? Не, я думаю, достаточно или Да, еще я что-то? думаю, да. Все достаточно. Вес распределяет. Я так устала, пока идти. Диана пишет, я бегу, я потерялась. Я шахе. Кто кого теперь ищет? По итогу мы ее найдем. Стекать с чемоданчиком. Come on! You gotta leave my all from. You get a basketball world. No one else the best in the world. Куда ты свои ручки? Да я хочу погладить. Я тоже хочу я вообще не погладь. гладила ни разу. Я боюсь. Сейчас. Потому что я это... Морковка. Вообще такой вкусный хлеб, я больше никакой хлеб не ем. Ребята, совет. Переезжаем на новое место жительства. Заселиться не получилось. По определенным обстоятельствам. Да, я об этом сказала. Потому что я стесняюсь. Перемешал. Стой, ну не мимо же тарелки, ты что? Сковородка. Снимай. Нас сейчас осматривали специальные люди, единственных в этом метро. У меня не прошел жетончик. Начал пиликать так, что слышно просто до Москвы. Когда-нибудь мы точно попадем на АДФ, но не по-моему. Мы едем на... Как он называется? Прогон. Нет, на прогон. И сейчас будет переход. Пой. No monte circles. Да не, это После прогона такой вид нас встречает.
Пойдем. Мы зашли в АХХ, купили вот напиточек Элли. Напиточки, да. Нужно немного потрясти. Держи сочно. Вкусно. Еще у нас есть такая штучка. Делаем анпакинг. Такая вот корона у нас имеется. Ура! Вот все, что нужно получить. Вот в этом наборчике. И 4 супер конфеты со вкусом баблгам. Теперь идем гулять. Давай. Победитель. Происходят сборы. Ну, Катя, как всегда. Такой хайп. В Москве. Он и так короткий получился. Макияж уже поплыл. Что с ним произошло? Я Драко. Драко Малф. Я Гарри Поттер. Помнишь, Рецин? Почему сегодня мы пили в коробке?